Салам алейкум, друзья! Сегодня у нас приора со стуком в рулевой рейке. Обратите внимание, как она стучит. Сейчас мы возьмем затягу. Вот эти стуки. И в салоне тоже я вам покажу, что это такое. Сейчас мы устраним легким движением руки. Я поставил туда ключ уже, чтобы подтянуть рулевую. Вот здесь наш ключ находится. Вон. Вот так мы его подтягиваем. Все, полоборота где-то сделали, даже четверть оборота. Этого достаточно. Все, теперь в салоне тоже послушаем. То, что звук был, его уже нет. Маленький свой люфт бывает в рулевой. Он остался. А то, что тот был ужасный стук, его уже нет.